Уже думали, что больше нас трогать не будут. И вот сестра поехала в костел, остался один отец дома. Я так в школе был, я на квартире был, поэтому он один только дома был. А она на ночь ходить пошла в костел. Поэтому ее не забрали. А пришли отца, он один растерялся, ничего и не взял. Отца, значит, везут вместе со всеми, он рассказывал, и справа и слева уже дороги, там, которые подходят к военным станциям, погрузить. Со всех концов едут подводы один за одним, там почти, вся округа сразу в одно и то же время. Нам даже места не было, и некоторых у вагоны сразу выгружали, а уже не могли там еще поспеть, там что-то охрана, чтобы там кто-нибудь не драл, не дал. Только поворачивать туда, и отца везут оттуда навстречу. Вот там отец аж пал в санях этих самых. Сидел, что когда мы ее видели, он думал, что, может быть, я останусь, мало ли, что его забрали, но я там приду. Чтобы она забирала бы нашу волость, она забирала нашу другая волость. Враги были. 27 гектаров у нас было. Я вам по-честному скажу. И я думаю, что я виновата, что я должна спала. Я должна идти. А она должна знать, что я виновата. Ой, вы знаете, страшно было. Ой, это страшно было. Любовь к Богу, так. Когда Ульяновайка писался mūsu klases dežurants, ja direktors grib saucības abus ar māsu. Vakar jau tā tums palika nav, arī tādi mīklas atceru sniega, tur es palacēju ļoti daudz, ir pilnās pārāk ziema gāja. Iegājām direktora kabinetā, sēdēja tur 3 bruņoti vīri, un uzreiz paskaidro mums, ka mūsu ģimene ir paredzēta izsūtīšanai Tomskā. Tā, вот attieksme pret cilvēkiem ir tur šausmīga, kuri jau nevarēja bērnus uz ragavām varēs ēsties, ja? Bet visi tie pārējie nevarēs ēsties. Tur, veci cilvēki, kurie pēdus vienkārši nošāda ceļa malā. I tā tie palika guļot sniega un aizputināt, tā viņi laikam tur ir sakot, tāpēc, ka neviens mums tur nav teikt mēriem. Tikai zinu, ka mamma teica, nevienam neko neskārstiet, ka prasi neko, viņi katru dienu mums tikai tomātes. Klusiet un labāk, viņi saka, nobūvēt tādas uz zemi, skatieties zemi, un neviena tāda neko nesāstiet, nevienam, nekā jūs prasa, neko nesāstiet.